Nissan X-Trail в 31 кузове. Если вам надоели бряканье в багажнике, такой вот обшивок, снимайте, показывать это тут нет смысла. Здесь на клипсах вот сидит. Вот этот прикручивается здесь, то есть вот, в принципе не надо. Отодвинули. Там есть пространство. Что-то ворвалось маленько видео, уже в собранном состоянии все. Вот она, вот эта штука, которая, собственно говоря, гремит. Здесь так как вот металл двойной, который я вот показывал в отрывке, вот она крепится к крылу. И она, видимо, отрывается, но со временем начинает брякать обо все подряд. Стучит довольно-таки хорошо. Вот. Где-то вот так вот она там внутри прицеплена. Вот здесь вот есть, здесь металл двойной, и вот как раз между ними, где-то там при разборке показано, можно добраться туда, оторвать ее.